На часах 12:02. Я только встал, просто капец, как вырубило. Ой, я вчера до 4 ночи монтировал влог. Там возникли проблемы с программой, поэтому... Да, не знаю, по плану, что сегодня будем делать. Посмотрим. Так, на завтрак ничего нет, поэтому сейчас буду заказывать из лавки. Я люблю брать Гранд Капучино. Кайф, реально. Давайте вот такую штуку попробуем, почему бы и нет. Эклер. Давайте возьмем. City gone up, so you better bust. Been see who really wanna us, really spilling blood. Everybody tough, today gotta go and see the judge. Nigga better hush. Remember growing up, all I wanted was to be a thug. Wanted me a plug, to get a little bread. Shoot a couple niggas in the head, still outside. I don't hide from this shit for life. Had to fight for my life, took them hits and strike. If I die for the guys, have my candlelight going up. Like the club, after that go slide. Are you with that? I won't get back, I'm gon' hop out and crack. Are you with that? I want big racks, I'm gon' flock, I'm gon' stack. Are you with that? Won't forget that shit I saw in my past. Are you with that? Like I'm with that, hope you watching your back. Мокрый. Yeah, whenever I miss those days, visit my crib that lay under the ground, running around. We was them kids that played all in the street, following leads and niggas who lost their ways. Some of them outside still, some of them inside graves. I'm a real beach boy, come ride my way. Left me with the either or, fill these voids and fill my bank. Blue strips only, you switched on me. Mama told me about you snakes. Keep my shit off safety, you know you can't never be too safe. Are you with that? I won't get back, I'm gon' hop out and crack. Are you with that? I want big racks, I'm gon' flock, I'm gon' stack. Are you with that? Won't forget that shit I saw in my past. Are you with that? Like I'm with that, hope you watching your back. На улице был сильный дождь только что, сейчас он такой затих. Я когда вышел такой, я не посмотрел в окно, я выхожу, там такой ливень идет, я засомневался, идти или нет, поэтому пошел, взял зонтик, но он, в принципе, уже закончился и не критично. Хотел показать вам парк, который сделали буквально недавно, очень классный парк авиаторов, очень большой классный парк, новый, новые площадки детские, новые... А давайте так. Я сейчас сделаю вам небольшой обзор. Это будет как раз таки один влог, как будто бы что-то и сделал. Да. Давайте я сделаю обзор на него. Сейчас будет такие вставочки. Нас встретит вот такая огромная детская площадка. Просто огромная. Посмотрите на нее. Я промок с головы до пят, поэтому сегодня не буду заниматься. Просто нету смысла, я еще снял обзор, поэтому уже очень сильно замерз. Я думаю, нет смысла себя лишний раз здоровье как-то свое нагружать и так далее. Вот, сейчас идем, я думаю, домой.
Пойдем домой, буду монтировать видос. И что-нибудь еще параллельно подсниму. На самом деле парк действительно очень большой. Мне он невероятно нравится. Мне очень нравится вот эта парка. Здесь очень классная набережная со скамейками. Где можно прям как-нибудь посидеть. А плюс здесь вот такая большая платформа, так со скамейками. Got the camel.